Сегодня особенный день. Сегодня, когда мы можем собраться все вместе, когда мы можем прославить, когда мы можем согласиться в молитве, когда мы можем получить духовную пищу. Сегодня также у нас вечеря хлебопреломления. Это тоже своего рода заповедь, которую давал Господь своим ученикам. Об этом Павел тоже учил. Для того, чтобы мы размышляли над делом, что произошло на Голгофском кресте, что такое кровь, что такое Новый Завет, чтобы мы пребывали в том, что через обетование Господне мы имеем исцеление. Аллилуйя! Спасибо Тебе, Господь! Мы славим Твое святое имя. Мы благодарим Тебя. Господь, мы знаем, что Ты всегда здесь, Господь. Мы просто сейчас открываем свои сердца для Тебя. Мы говорим, Господь, Ты здесь, Господин, на этом месте. И Ты говори нам, Ты учи нас, Ты наставляй нас. Ты наш учитель, Дух Святой. Мы благодарны Тебе за то, что Ты превознес свою милость над судом. За то, что Ты превознес свою благодать сегодня. Ты обновил, Господь, свою милость сегодня над каждым из нас, над нашими семьями, над этим городом, над этой страной, над этой планетой. Спасибо Тебе за Твою совершенную любовь, Господь. Спасибо Тебе, что Ты есть истина. Спасибо Тебе, что Ты, Господь, наше упование, Ты наша надежда. Ты наш Господь, и нет других богов пред лицом нашим. Ты один Бог, который достоин всей славы и всей хвалы. Ты один Бог, который с большой буквы Бог. И мы говорим, что всякие боги и всякие колени преклонятся пред именем Твоим. Потому что Ты сотворил небо и землю, Ты создатель всего. Мы благодарны Тебе, Господь. Мы благодарны Тебе, Господь, за то, что мы стоим на этом месте, Господь. Мы благодарны Тебе за то, что Ты излил свой Дух Святой, и Ты сказал, что мы не одни, и мы не сироты. Спасибо Тебе за Твою, Господь, за Твою жертву. Спасибо Тебе за то, что Твой крест, он поменял ход истории. Спасибо Тебе за то, что Твоя жертва, она искупила этот мир от греха. И написано, что каждый верующий имеет жизнь вечную. Спасибо Тебе, Господь, за то, что Тебя не нужно достигать. Спасибо Тебе, что Ты искупил нас по Своей великой любви, по милости, по благодати Твоей, Господь. Благодатью мы искуплены, и это не отдел, а это Божий дар, чтобы никто не гордился. Спасибо Тебе, Иисус, за то, что Твоя любовь, она превзошла над судом. Спасибо Тебе за то, что, Господь, мы искуплены, и мы новое творение во Христе Иисусе. Спасибо Тебе, что Ты, Иисус, понес на себе все грехи, Ты понес все беззакония. И еще прежде нашего искупления Ты забрал немощи и болезни. Когда Тебя били в Твоих ранах, Господь, наше искупление. Когда Тебя били, Господь, это таким образом мы исцелились, Господь. Ты был здоровым и стал больным. Ты был святым и стал греховным. Ты имел долголетие, но Ты выбрал жить короткую жизнь. Спасибо Тебе, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что мы новое творение. И мы искуплены драгоценной жертвой. Мы омыты кровью Иисуса Христа. Новое творение – это новый вид, который раньше никогда не существовал. Спасибо Тебе за то, что мы заново сотворены. Спасибо Тебе, что Ты сотворил нас праведными во имя Иисуса Христа. И мы сейчас говорим, что праведник творит правду во имя Иисуса. Праведник творит правильные дела. Спасибо Тебе. Не для того, чтобы стать праведником, а потому что Ты уже праведник. Спасибо Тебе за то, что мы уже праведные в Тебе, Господь. Спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя за Твое Слово. Ты сказал, что оно полезно для научения, для наставления, для исправления, Господь. Спасибо Тебе, что Ты именно Словом Твоим нас воспитываешь. Спасибо Тебе, Господь, за то, что Ты не болезнями нас воспитываешь, а Твоим Словом. Спасибо Тебе, Господь, за то, что мы искуплены
И мы, Господь, благодарим Тебя за то, что посредством Твоего Слова мы обновляем наш ум для того, чтобы стать подобным Христу, для того, чтобы стать и иметь ум Христов. Спасибо Тебе. Иисус, Ты сказал, что мы будем делать такие же дела, как Ты, и больше сих дел. Не потому, что мы такие хорошие, не потому, что мы заслужили, но потому, что Ты сказал, потому что я иду к Отцу. Во имя Иисуса мы благодарны Тебе, Господь. Благодарны Тебе, что Ты, когда ушел, Ты сказал: не отлучайтесь, я изолью от Духа Моего, который напомнит вам и скажет вам всему, чему я вас учил. Во имя Иисуса мы благодарим Тебя за то, что Ты наш Учитель, Дух Святой, за то, что Ты нас исправляешь и меняешь, Ты нас направляешь на правильное русло. Спасибо Тебе во имя Иисуса. Мы благодарны Тебе, аллилуйя, за каждого брата, за каждую сестру. Мы благодарны Тебе за наших детей, за наших родителей. Мы благодарны Тебе, Господь, за наших друзей, за наших родственников. И мы призываем, Господь, Твою милость в их жизнь во имя Иисуса. Мы призываем, Господь, Твое спасение в их жизнь. Мы призываем, Господь, Твою любовь в их жизнь во имя Иисуса. Мы призываем, Господь, Твою благодать в их жизнь во имя Иисуса. Ты, Господь, уже нас благословил всеми благословениями в небесах. Ты уже сказал достаточно благословений. Мы просто сейчас принимаем их верой во имя Иисуса Христа. Мы принимаем, Господь, Твое обеспечение в нашей жизни. Мы принимаем Твое исцеление в нашей жизни. Ты сказал, что Ты и дом Твой будете служить Господу. Аллилуйя! Отец, мы служим Тебе не для того, чтобы чего-то достичь, но потому, что Ты нас возлюбил первый. Потому что Ты нас привел в царство Сына Твоего. Аллилуйя! Мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе. Ты сказал в Своем Слове, что нет никакого осуждения тем, кто во Христе Иисусе, кто живет не по плоти, но по духу. Потому что закон духа и жизни победил закон греха и смерти. Во имя Иисуса мы благодарим Тебя за то, что, Господь, мы в служении оправдания, за то, что мы в служении возможностей во имя Иисуса. Мы благодарим Тебя. Господь, спасибо Тебе за спасение, которое мы не заработали, не заслужили. Боже, спасибо Тебе. И Ты сказал, что Ты в нас, и мы в Тебе. Мы во Христе, и Христос в нас. И Ты сказал, то, что Бог соединил, да никто не разделяет. Во имя Иисуса мы благодарим Тебя. И мы, Господь, сами не хотим никуда разделяться от Тебя, потому что Ты наши пути, Ты наше устройство, Ты наша любовь. Спасибо Тебе. Во имя Иисуса мы благодарны, Господь, Тебе. Аллилуйя. Спасибо Тебе. Просто, Господь, сейчас атмосфера Твоего мира, Твоего шалома. Я призываю Твой мир в каждое сердце. Если где-то есть какое-то переживание, просто мир, который превыше всякого ума, я призываю сейчас на этом место, в каждое сердце. И если есть какой-то страх обстоятельств, страх людей, то я тебе говорю, что любовь Божья, она изгоняет всякий страх. И там, где есть любовь, там нету страха. Спасибо Тебе, Отец. Мы благодарны Тебе во имя Иисуса Христа за Твою любовь, за Твою милость и благодать в нашей жизни. И мы прославляем Тебя, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Terminé, le rideau du temps, je viens simplement porter mon offrande, car je le désire, de réjouir ton cœur. Le chant terminé, le chant terminé, le rideau du
Je viens simplement porter mon enfant, car je le désire, de réjouir ton cœur. J'apporte plus que beau chant. J'apporte plus que beau chant. Chanter ne suffit pas pour répondre à ton appel. Les apparences sont trompeuses, tu vois bien au-delà. Oh Dieu, tu sondes mon cœur. Levons nos voix. Je reviens au cœur de la louange, tout est centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour tout centrer sur toi, centré sur toi, Jésus. Centré sur toi, mon Seigneur. Centré sur toi. Roi d'éternité, qui peut exprimer ce dont tu es dit. Oui, tu es dit. Bien que faible et beau, je te donne tout. De toute ma vie, j'apporte plus que beau chant. J'apporte plus que beau chant. Chanter ne suffit pas pour répondre à ton appel. Oui, Seigneur. Les apparences sont trompeuses, tu vas bien au-delà. Oh Dieu, tu sondes mon cœur. Je reviens au cœur de la louange. Tout est centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants. Tout est centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Je reviens au cœur de la louange. Tout est centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Je renonce à tous mes faux semblants. Tout est centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Oh, tout est centré sur toi, mon Seigneur. Centré sur toi, Jésus. Centré sur toi, mon Seigneur, mon Sauveur. Je t'aime, Jésus, je t'aime. J'aurais bien au cœur de la louange. Tout est centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour tout centrer sur toi, centré sur toi, Jésus. Oui, Jésus, car j'ai besoin de toi, mon Seigneur. Oh, Jésus, j'ai besoin de toi dans ma vie à tous les jours. À tous les jours, j'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi seul, de toi seul. J'ai
besoin de toi. J'ai besoin de toi seul, de toi seul. J'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, mon Seigneur. J'ai besoin de toi seul, de toi seul. J'ai besoin de toi. Oui, Jésus, j'ai besoin de toi seul, de toi seul. Je tiens, tu tiens tout l'univers, tu tiens tout le monde sur terre, tu tiens tout l'univers, tu tiens, oui tu tiens, Твоя Господь, Твоя вселенная, и все на земле Твое, Твоя вселенная, и все на земле Твое, Твоя вселенная, и все на земле Твое, Твоя вселенная, и все на земле Твою. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. J'ai besoin de Toi. J'ai besoin de Toi seul, de Toi seul. J'ai besoin de Toi, j'ai besoin de Toi, mon Seigneur. J'ai besoin de toi seul, de toi seul. J'apporte plus que beau chant. Chanter ne suffit pas pour répondre à ton appel. Les apparences sont trompeuses. Tu vois bien au-delà. Oh Dieu, tu sondes mon cœur. Une dernière fois. Je reviens au cœur de la louange, tout centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour tout centrer sur toi, centré sur toi, Jésus. Je reviens au cœur de la louange pour tout centrer sur toi, mon Seigneur. Centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour tout centrer sur toi, centré sur toi, Jésus. Oh, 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 Jésus, je t'aime. Jésus, je t'aime. Chantons. Oh,
Jésus, je t'aime. Jésus, je t'aime. Tu es saint, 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 saint. Tu es saint, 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 saint. Tu es saint, saint, saint. Jésus, je t'aime. Jésus, je t'aime. Ты святой, Ты святой, Ты святой, как я люблю Тебя, Иисус, люблю Тебя, Ты святой. Ты святой, Иисус, люблю Тебя, как я люблю Тебя. Tu es saint, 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 saint. Tu es saint, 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 saint. Tu es saint, saint, saint. Jésus, je t'aime. Jésus, je t'aime. Chantons, Nous te remercions, Seigneur. Merci, Seigneur. Nous t'aimons. Tu es merveilleux. Tu es saint. Tu es amour. Tu es la grâce. Tu es compassion. Tu es l'amour. Jésus-Christ. Tu es mon sauveur. Tu es mon sauveur. Seigneur, tu es également le roi des rois. Tu es le Seigneur de tous les seigneurs. Toute la pouvoir t'a été donnée. Nous te remercions. Tu es parmi nous. Nous te remercions pour ta présence et pour ta touche. Nous te remercions pour ton contact, ta touche, Saint, de chacun d'entre nous. Merci, Seigneur. Nous te remercions. Oh Seigneur, nous te remercions. Nous te remercions. Nous te remercions. Nous te remercions. Alléluia. Sois élevé. Sois élevé, Jésus. Sois élevé. Je te retourne l'adoration. Oh Seigneur Jésus.
Oui, tout est en toi, Seigneur Jésus-Christ. Parce que tu es le centre de ma vie. Tu es le centre de ma vie. Tu es le centre du fait que je vis sur cette terre. Jésus-Christ. Tu es le centre, Seigneur. Tu es cette étoile que les mages poursuivaient. Jésus-Christ. Tu es cette étoile que nous te remercions parce que les saints cherchaient. Et tu es le soleil. Tu es le chef. Tu es celui qui accomplit ma foi. Seigneur, tu es le propriétaire de l'église. Tu es le Seigneur de l'église. Tu es le sauveur de l'église. Nous te remercions. Oh Jésus. Nous t'adorons. Nous t'adorons, Seigneur. Alléluia. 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 Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Acclamons, donnons la gloire au Seigneur. Alléluia. Alléluia. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Bonjour à nous tous. J'ai un vœu, j'ai un désir à chacun d'entre nous. Je m'excuse, certainement je vous ai dérangé, vous vous êtes mis debout. Il n'y a rien de mauvais en cela. На самом деле, знаете, когда мы с вами, вот когда вы ближе, это немножко легче тому, кто, потому что есть, как сказать, он чувствует зал, он видит зал. Все, проповедь у меня это интерактивно. Mes prédications sont interactives. Знаете, то, что мы должны понимать, когда есть этот интерактив, иногда даже проповедь меняется, вы не знаете об этом. Et vous savez, quand il y a l'interactif, souvent la prédication peut changer, vous ne savez pas. Во время проповеди, я проповедую, вы думаете, что это самая проповедь. Но я знаю, что в этот момент я пошел в другую сторону, потому что в этот момент, чувствуя зал, Бог может повести совсем иным путем. Parce que dans la prédication, il peut arriver que le Seigneur te touche et tu as le contact avec la salle, tu peux dévier de la prédication initiale. Я заметил такую вещь в J'ai remarqué ces choses. В христианстве. Dans le christianisme. Вопрос связан с послушанием. La question est par rapport au fait que nous devons écouter ce qu'on nous demande de faire. Эта тема немножко иногда, оно, как сказать, мы его мало интерпретируем, так скажем. Souvent nous interprétons très mal ce thème. Послушание это не контроль. Écouter ou bien agir sur ce qu'on t'a dit, ce n'est pas le contrôle. Les gens disent, comment tu me contrôles? L'obéissance n'est pas le contrôle. Есть просто какие-то почему, я вам скажу так, я не президент, там не какой-то министр, я просто говорю пример, когда политики, да, или когда, допустим, высокопоставленные лица, когда они, их выступления, et quand ils sont dans une réunion, devant eux, les sièges ne sont jamais vides. Vous n'avez pas remarqué ça? И чаще всего даже там иногда даже ставят людей, которые, как сказать, которые поддерживают, как сказать, ну, единомышленники. Почему даже? Потому что он должен чувствовать эту поддержку. Et souvent, on met devant les premiers sièges, on met les personnes qui ont la même opinion pour qu'ils puissent le sentir, qu'ils puissent le soutenir. Потому что когда ряды это первый, второй, третий, когда они пусты, иногда тебе приходится как бы вот, ну как, идти в зал, как бы, ну как, вытягивать людей, не физически, но в этом контакте. Et souvent, quand les premiers trois rangées sont vides, tu as l'impression que tu dois aller dans la salle, aller chercher le public pour le ramener. C'est quelque chose de spirituel. Мы хотим быть как Иисус, да? Nous voulons être comme Jésus. Библия говорит нам, la Bible nous déclare, что он смирился. Et Первое il слово, s'est humilié. Он был послушен. Il était obéissant. 2. Поэтому Бог превознес его. Voilà pourquoi le Seigneur l'a souverainement élevé. И дал ему имя, превыше всякого имени. Il lui a donné le nom au-dessus de tous les noms.
Видите, сначала это Библия. C'est la Bible. Послушание это никогда не было, так скажем, каторгой или же контролем. L'obéissance n'a jamais été le contrôle. На работу, извините, вас контролируют, или когда есть определенные порядки? Excusez-moi, au travail, quand il y a certain ordre, est-ce qu'on vous contrôle? Нет, это определенные порядки, которые есть. C'est un ordre qui est bien établi. И когда мы входим в этот порядок, Et quand nous rentrons dans cet ordre, ничего такого нету. il n'y a rien de mauvais à cela. Никто не говорит, все, это что, это контроль. Personne ne dit quoi? Ça devient quoi? Un contrôle? Мы устроились на работе. Если, пожалуйста, мы приходим, допустим, всем. Ты там свой бэдж, там панч, как называется, ты его, как его, как таги, как, панчи, таги, как на русском, как это сказать. Ты как отвечаешься, да, у нас на русском, да. Et quand tu es embauché, quand tu viens au travail, 7 часов. Tu as ta carte à 7 heures quand tu viens, Иногда tu dois такой faire человек, enregistrer. он вообще, даже от спорта он далеко отстал, но он даже бежит, чтобы успеть код свою карточку, как сказать, чтобы пройти, чтобы, когда он просканирует свою карточку, чтобы было там 7 ровно. Et parfois, tu vas voir une personne qui est même un peu plus loin du sport, qui court. Il reste 2 minutes, il vient, il met juste sa carte pour qu'on puisse voir qu'il est rentré à 7 heures. Потому что нам платят деньги. Parce qu'on nous paye de l'argent. Мы бежим, потому что нам платят деньги. Nous courons parce qu'on nous paye de l'argent. А твое дыхание деньги не купит. Mais pour ta respiration, avec l'argent, tu ne peux pas acheter. Бог, Dieu, который, Бог богов, который царь. le Dieu de Dieu, le roi. Я могу еще прийти, еще стоять возле двери, еще кем-то, просто разговаривать с кем-то еще. Je peux venir encore. Собрание начало служить, я могу стоять, просто еще разговаривать. Просто разговариваю еще. Je peux venir, je suis au devant de l'église, le culte a déjà commencé, je parle avec quelqu'un au téléphone. Почему на работе мы не делаем это? Pourquoi nous ne le faisons pas au travail? Потому что мы боимся за нашу зарплату. Parce que nous avons peur pour notre salaire. Мы боимся, что там будет как-то штрафные санкции или что-нибудь такие будут как-то отмечания, как замечания как-то сделают. Nous avons peur parce qu'ils peuvent avoir des mesures disciplinaires. Я верю, что нам нужно понимать очень правильно нашего Бога. Et je pense que nous devons très bien comprendre notre Dieu. В Его любви Бог не игрушка. Dans son amour, Dieu n'est pas un jouet. Амин. В Его любви Он не... Мы не можем быть... Библия говорит нам, что многие люди не получали, не потому что Иисус их не любил, и было понебратство. Et beaucoup de personnes n'ont pas reçu de la part de Dieu, Jésus. Ce n'est pas parce que Jésus ne les a pas aimés. Ce n'est pas parce qu'ils ne prennent pas en considération ce qu'il leur disait. Было там фамильярность или понебратство. Ils étaient tellement familiers avec lui qu'ils ne pouvaient pas recevoir ce qu'il avait. Тот же самый Иисус Христос, Le même Jésus который воскресил Лазаря из мертвых, et qui a ressuscité Lazare des morts который освобождал пленных, et qui a libéré les gens qui который прокаженных очищал. et qui a prié pour la personne qui était В malade. своем собственном окружении Dans son entourage, он не мог ничего делать. il Представьте ne себе. pouvait rien faire. Бог не смог ничего сделать. Dieu ne pouvait rien faire. Почему? Pourquoi? Это не в нем вопрос. La question n'est pas en lui. Вопрос в том, что люди начали понебратство просто к нему относиться. La question est que les gens ont commencé à devenir familiers avec lui. Мы должны понимать одно. Nous devons comprendre une chose. Бог есть любовь, но любовь не означает беспорядок. Dieu est amour, mais l'amour ne veut pas dire le désordre. Амин. Amen. Бог есть любовь, Dieu est amour. но любовь не означает беспорядок. Amour ne veut pas dire désordre. Библия говорит нам, что Иисус, Он отправлял учеников по два. La Bible déclare que Jésus a envoyé ses disciples par deux. И когда они возвращались, Et quand ils revenaient, они давали ему отчет. ils donnaient le compte rendu de leur mission. У нас просто отчет, это контроль. Я Chez просто nous, даю пример. quand on nous demande un compte rendu, ça devient comme si on contrôle. Je donne juste un exemple. Ученики приходили, где отчет? Приходили, Господь, мы были там, то-то сделали, то-то. То есть они, возвращаясь, докладывали. Вот ты послал нас, мы были там, мы увидели то, там были такие. И это называется отчетность. Et les disciples, quand ils revenaient de là où ils étaient envoyés, de leur mission, quand ils revenaient, ils donnaient le compte rendu. Nous étions là-bas, nous avons fait ceci, nous avons vu cela. Ça, c'est une manière de donner, rendre compte. Кому из нас не нравится, когда мы кому-то куда-то отправляем, что делать? Чтобы он вернулся, себе сказал, ты меня отправил, вот так. Кому не нравится это? Скажите, почему вы думаете, что нам это нравится, а Богу не нравится?
Qui n'aime pas que quand tu as envoyé quelqu'un, il vient te donner le compte rendu? Si nous n'aimons pas, pourquoi vous pensez-vous que Dieu aussi n'aime pas? Mudonji panima travi na boga. Bog on haroshi, on lubia shit. On dolgati bilagasho bog dolga terpit. Yani gidini chasho bog viech na terpit. Ya itav Bible ni vidi. Dolga da viech na niet. Le Seigneur a une grande patience, il ne s'est pas dit c'est éternel. Anaskoka yevu dolga yanis nayo. En combien cela va contenir dolga yanis nayo kak dolga pravda evam nis nayo. La question sur la longévité, je ne sais pas de sa patience. Поэтому святый мы должны понимать одно, что мы как-то это не моя тема, но как-то так пошло немножко скажу. C'est pas mon thème, mais je suis rentré dans là, mais je vais quand même dire. Церковь, l'église, мы должны понимать одно. Nous devons comprendre une chose. Когда мы читаем Библию, мы должны понимать очень правильно чтение Библии. Quand nous lisons la Bible, nous devons très bien comprendre la lecture de la Bible. Если вы заметите внимательно, Библия очень часто ассоциирует церковь, как, допустим, тело, да? Et si vous faites attention quand vous lisez la Bible, l'église est toujours associée avec le corps. То есть церковь это тело Христа. То есть тело почему? Потому что есть взаимодействие между различными частями или членами. Et le corps parce que il y a une communication entre différents membres du corps. Мы также являемся армией. Nous sommes également une armée. Армия почему? Pourquoi Потому что armée? речь идет о сражении, мы духовно сражаемся. Parce qu'on parle de la guerre spirituelle que nous avions, le combat spirituel. Мы согласны за духовное Nous сражение, sommes правда? en accord avec le combat spirituel. Но скажите мне, где есть духовное сражение, где есть армия, которой нет дисциплины? Dites-moi, où est-ce que vous avez vu qu'il y a un combat spirituel, il y a une armée et il n'y a pas de discipline dans cette Где? armée? Мы не можем говорить, что церковь это армия, и при этом нет дисциплины. Et nous ne pouvons pas dire que l'Église est une armée et en cela il n'y a pas de discipline. Церковь это семья. L'Église c'est une famille. Библия говорит об этом. La Да. Bible nous déclare cela. Но где в семье нету почитания отца, детей и так далее? Мы же, мои дети, я их люблю, как я люблю, как бы не целовали, но это мои дети, они должны меня слушаться. Où est dans une famille, vous avez vu que les enfants n'honorent pas les parents et les parents n'honorent pas les enfants. Mes enfants sont mes enfants, je les aime, ils doivent m'honorer. Вы понимаете? То есть, Vous comprenez? мы же говорим о той же Библии. Nous parlons de la même Bible. То есть, когда мы говорим, что вот церковь это такой, то надо посмотреть немножко, вот, что включает в себе вот эта церковь, допустим, церковь это тело Христа, это тело. Мы все, каждый там член, ну как, разный, да. Значит, все, если я тело, значит, я должен быть если я часть тела, я должен быть как, ну, на теле, так скажем, да, чтобы я мог прожить. Et nous disons que le corps, l'Église, c'est quelque chose. Si c'est le corps, il y a les membres. Si je suis membre de l'Église, je suis corps de l'Église, je dois être membre du corps, je dois être dans le corps pour que je puisse vivre. Значит, духовно, чтобы мне жить, Ça veut dire spirituellement pour que je puisse если vivre. этот отсекут палец, Et si on coupe ce doigt, самое интересное ce qui est intéressant, в том, что какое-то время du палец fait будет жить. qu'un certain temps, le doigt qu'on a coupé va vivre. Смотри, особенно если все это было в движении, если отрубать случайно, дали палец, чтобы он, как, ну, как сказать, ну, как, отсекся, но он, как, какие-то даже, ну, как, пульсации. Et vous allez voir que quand le doigt a été coupé, il y aura quand même des pulsations, il sera toujours en mouvement un certain temps. Но через время Avec le temps, не тело погибнет, а палец погибнет. ce n'est pas le corps entier qui va mourir, c'est plutôt le doigt qui a été coupé qui va mourir. Это Библия говорит об этом. C'est la Bible qui déclare cela. Поэтому, когда мы с вами имеем понимание церкви, нам немножко нужно, знаете, мне всегда вот, я всегда люблю, как правильно, баланс. До сих пор, что мне помогает столько времени оставаться христианином? Et moi, Я не говорю пастором, я говорю христианином. j'aime toujours la balance quand nous avons la compréhension de l'Église, ce qui me permet de demeurer jusqu'à présent comme chrétien, je ne dis pas pasteur, comme chrétien. Две вещи Deux основные. choses. Первое, La première chose, любовь Божья. c'est l'amour de Dieu. Аминь. Amen. Аминь. Первое, это Amen. любовь Божья. Потому что La première chose, c'est l'amour de Dieu. я понимаю, что Бог меня любит. Je comprends que Dieu m'aime. Как сказать, ты меня не переубедишь в этом. Et tu ne peux pas me changer l'idée par rapport à cela. Бог меня любит. Dieu m'aime. Ты можешь меня не любить. Tu peux ne pas Ты m'aimer. можешь меня не терпеть. Tu peux ne pas me contenir en toi. Это, во-первых, твое право. Если Иисус ton позволял, droit. чтобы люди его не любили, извините меня.
Si Jésus permettait que les gens ne puissent pas non plus l'aimer, excusez-moi. Любой человек имеет право выражать свои чувства или вести. То есть ты не можешь заставить человека что-то делать, потому что тебе ты не можешь заставить. Et tu ne peux pas forcer une personne à faire quelque chose par rapport à toi. Важно, чтобы ты знал, что Бог тебя любит. Ce qui est important, que tu saches que Dieu t'aime. Важно, чтобы вы знали, что Бог вас любит. Ce qui est important, que vous sachiez que Dieu vous aime. Бог вас любит. Que Dieu vous aime. Я могу вас не любить. Je peux ne pas vous aimer. Но имея откровение, что Бог тебя любит. Mais est la révélation que Dieu t'aime. Аминь. Это первое. Un, c'est la première chose. Второе. Deuxième, Страх Божий. la crainte de l'éternel. Вот две вещи. Страх Божий не в смысле, Deux choses. что я... La crainte de l'éternel, c'est pas Простите меня, как je tremble devant le Seigneur. Это мой любимый мультфильм. Et regardez, j'ai mon meilleur dessin animé que Это j'aime. Король Лев. C'est le roi Lion. Lion. Это мой любимый мультик. Просто я было время, я знал почти что все слова. C'est le meilleur dessin animé que j'aime. Il y avait un temps que Потому je что connaissais там я toutes les видел paroles. столько духовных принципов. Там просто смотря этот J'ai мультик. vu beaucoup de principes spirituels en regardant ce dessin animé. Как там звали короля? Comment on appelait le roi? Муфас. Mufasa. А другой там Шрам. Шрам. L'autre là, Дядя c'était Shram. Хорошо. Знаете, мне нравится, как то говорили, Муфаса. И Quand эти, on как dit называется, Mufasa. гиены, Et les lièvres, они сразу, гиены. ils commençaient à trembler. Муфаса! Oh, Mufasa, ils commençaient à trembler. То есть, его нету. Il n'est pas là. Тот жена все. Муфаса! Il dit, Mufasa, ils avaient maintenant peur. Муфаса! Et ils tremblaient. Quand tu vas chez pasteur, это проповедь такие вас в C'est quoi? церкви. Je vois l'église, c'est ce genre de prédication, on parle de Mufasa. Это образы, которые могут... C'est juste à l'image, voilà pourquoi je parle de cela. Я не говорю о таком страхе. Je ne parle pas de ce genre de crainte. Бог! On parle de Dieu, tu dis, oh, Это нет. non. Нет. Но. И Бог такого не хочет. Et Dieu ne veut pas cela. Когда говорят о страхе Божьем, это почитание, это высокий уровень уважения и почитания. Quand je parle de la crainte de l'éternel, c'est le degré le plus élevé de l'honorer. Потому что если бы это был страх в том понимании, которое мы имеем, Библия говорит, что в любви нет страха. Если Бог есть любовь, как же в нем может быть страх? Et si c'était la crainte dans le sens que nous disons, la Bible déclare que dans l'amour, il n'y a pas la crainte. Mais si c'était la crainte, mais comment on peut parler de l'amour? Это сильнейшее желание не огорчать Бога моими какими-то действиями. C'est le plus grand désir de ne pas décevoir Dieu par rapport à mes actions. Аминь. Вот как я для себя определяю это понятие как бы страх Божий. Это не то, что сказать Богу, ты там падаешь вниз. Я не это говорю. Voilà comment moi je définis la crainte de Dieu. Ça ne veut pas dire que tu tombes devant lui par terre parce que tu as peur. Non, non. Эти две рельсы. C'est deux rails. Любовь Божья, L'amour de Dieu. Бог меня любит. Et que je comprends que Dieu m'aime. И страх Божий. Et la crainte de Dieu. Любовь Божья помогает мне понимать благодать Божью. L'amour de Dieu me permet de comprendre la grâce de Dieu. Что я принят. Et que je suis Что я reçu, любим. et que je suis Без aimé условия. sans condition, Без всего. sans Бог quoi que ce любит soit. без, как сказать, бесконечно любит меня. Dieu m'aime de façon sans limite. И страх Божий, который я уже объяснил, что я имею в виду, Et la crainte de Dieu que j'ai déjà expliqué позволяет мне, me permet что независимо от того, что Бог меня столько любит, я не позволю себе вещи, которые могут его огорчать. C'est-à-dire que peu importe comment Dieu m'aime, je ne peux pas me permettre de faire certaines choses que Dieu sera dessus de moi. Вы понимаете, вот, теперь, comprenez? что получается? Qu'est-ce qui arrive Я maintenant? живу и в любви Божьей, Je vis également et de l'amour de Dieu, настолько, что я, как сказать, как запланировано, как это называется, когда ты что-то делаешь, целенаправленно, как быть целенаправленно, не иду грешить. Целенаправленно. je vis tellement dans l'amour de Осознанно, Dieu да, я сейчас скажу слово. et que de façon reconnue que je ne vais pas aller pécher. Но Библия говорит нам всем, все мы согрешаем. La Bible dit que nous tous, nous péchons. Это общая картина Библии. Nous Как? prenons l'image générale de la Bible. Который говорит, что он не грешит, тот лжец. Celui qui dit qu'il ne pêche pas, c'est un menteur. Теперь, Maintenant, я любим у Бога. je suis aimé chez Dieu. Поэтому даже когда я спотыкаюсь, Voilà pourquoi même quand je tombe, я знаю, что настолько Бог меня любит, что Он примет меня. je sais que Dieu m'aime tellement que si je retourne à lui, il va me prendre. Даже если споткнулся, Он меня примет, Он меня любит. Même si je tombe quelque part, je repars, il m'aime, il va me Но reprendre. настолько
nastolka ya imeu pachitani knimu so ya staraju spécial nis patikaca ils attendent sur lubit. J'ai tellement l'honneur envers lui que je l'honore, que je fais un effort pour ne pas tomber. Vous comprenez ce que je veux dire? Ça veut dire que si je tombe, je sais que je vais aller chez lui, il va me reprendre. Но также я знаю, что я не хочу его огорчать. Поэтому, когда выходит все-таки как человек, я где-то согрешаю, то я знаю, что он меня любит. Потому что я сознательно, я специально не иду, я сейчас буду грешить, все равно он же любит. Какая разница? Он же любит, он потерпит. Что же делать? Et ça se passe comme être humain. Si jamais je tombe, j'ai péché, je repars à lui, je sais qu'il m'aime. Mais je ne le fais pas spécialement que lui, il m'aime pareil. Je peux aller faire des péchés et partir à Dieu. Вот две вещи, которые лично мне помогают. Voici deux choses qui personnellement m'aident. Оставаться в любви Божьей. Demeurer dans l'amour de Dieu. Понимать, что Бог меня любит, Он меня принимает каждый день. Que Dieu me reçoit en lui chaque jour. Но с той стороны, понимать, кто есть Бог. De l'autre côté, comprendre qui est Dieu. Я всегда говорю, Je dis toujours, Бог, Он спаситель. Dieu est sauveur. Амен. Amen. Но Бог также Господь. Il est également le Seigneur. И когда мы говорим, Иисус принес на землю учение о царстве. Et quand nous disons que Jésus a apporté sur la terre l'enseignement du royaume, Первое учение Христа, покайтесь, ибо приблизилось. Иоанн Креститель и учение приблизилось, что царство. Иисус принес царство Божие на этой земле. le premier enseignement de Jésus, il dit « Repentez-vous parce que le royaume de cieux est venu ». И когда мы рассматриваем Христа как царя, Et quand nous regardons le Christ dans l'angle du roi, то у царя есть подданные. et nous voyons que le roi a des gens qui sont sous lui. Правильно, да, наверное, я не знаю. У царя нету одних друзей. Le roi n'a pas seulement des amis. Тогда это не царство. Есть царство, потому что есть царь. Есть царь, потому что есть подданные. Il y a le royaume, il y a le royaume parce qu'il y a le roi. Il y a le roi parce qu'il y a des serviteurs. Теперь, Maintenant, есть царь, il y a le roi, Иисус царь. Jésus est roi, Но Он сделал нас царями и священниками. Почему? il nous a fait des rois et des sacrificateurs. Pourquoi? Потому что Он сам царь. Parce que lui-même, il est roi. И Он на эту землю нам дал силу и власть царствовать. Et sur cette planète Terre, il nous a donné la puissance et le pouvoir de régner. Поэтому и ты теперь стал царем. Voilà pourquoi toi, tu es devenu aussi И un ты roi. царь. Et toi aussi, tu es roi. И ты царь. Et toi aussi, tu es roi. И царь. Et toi, tu es roi. И все сестры царицы. Et toutes les sœurs sont des reines. Рен. Сестры, кот амин. Les sœurs, dites-moi Amen. Итак, Et voilà. мы цари и царицы. Nous sommes des rois et des reines. И можно сказать, Et on peut dire, какая разница? quelle est la différence? Пастор, теперь понимаешь? Peu importe, parce que tu Иисус comprends. царь, Jésus est roi и мы тоже цари. et nous sommes aussi des rois. Мы же цари все. Nous sommes tous des rois. Теперь тут есть поправка. Maintenant, ici, il y a Потому что Библия une говорит, что correction. Иисус, Он есть царь царей. La Bible déclare que Jésus-Christ est le roi des rois. Вы не поняли Vous откровение. n'avez pas compris la révélation. Он царь, поэтому Il est le roi des rois. субординация остается. Voilà pourquoi la subordination, elle demeure. И ты царь, и он царь. Но он царь царей. То есть мы с вами царствуем, да. Но он царь над царями, которыми мы являемся. Et toi, tu es le roi, et lui aussi, il est roi, mais lui, il est le roi des rois. C'est-à-dire, il est le roi au-dessus de nous. Ладно, хорошо. Ok, on arrête. Скажите, что за учение такое? Немножко бывает такой пищи разные в этом. Vous allez dire que ça, c'est quel enseignement? Parfois, il y a différentes sortes de nourriture Я просто spirituelle. показываю нам всем, Je montre à nous tous что мы должны Бога почитать. que nous devons honorer Dieu. Мы должны уважать Бога. Nous devons respecter Dieu. Можете сказать опять, мы никому ничего не должны. Et vous allez dire que, ok, nous ne devons rien à personne. Простите мое ограничение в русском языке. Я не знаю, какое слово подобрать. Excusez-moi ma limitation en russe, je ne connais pas quel mot Вместо encore. должны, ну нам нужно, нам необходимо, нам целесообразно. Nous avons tous besoin Чтобы убрать слово должны. pour enlever le mot je dois. Что нужно, что целесообразно, что желательно, что хочет, не хочет, суть одну, почитать Бога. Et que ça soit tu veux pas, tu désires, tout ce qu'on veut, tu dois honorer Dieu. Поэтому Voilà эти две pourquoi грани. ces Иисус, Спаситель, Он спас нас по своей любви. Jésus est le sauveur, il nous a sauvés par son amour. Но Он также царствует, если Он царствует,
Il est aussi le roi, et dans le royaume, il y a de l'ordre. La Bible déclare dans le livre d'Éphésiens et qui nous a fait sortir du royaume des ténèbres. Il nous a conduits dans le royaume de son Fils bien-aimé, là où Jésus-Christ est Seigneur. Il nous a fait des rois également avec lui. Voilà pourquoi Jésus est devenu le roi des rois. Ok. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Bog хороший. Dieu est bon. Pasteur, tout ça là tu as dit pour qu'on puisse juste avancer de 3 rangs. Tout ça là parce que c'est l'année de l'ordre dans notre église. Даже в семье есть определенный порядок, есть дети. Даже в семье есть какие-то порядки. Никто не говорит, что никто же не говорит, ребенок пришел, так хочет, он там ноги на телевизор, он взял телевизор, положил телевизор на пол, ноги сюда положил, и подушку так, вот, я отдыхаю так. Ну, ты же придешь, ты скажешь, извини, дорогой, я тебя очень люблю, ну, настолько сильно люблю, но не такой же степени. Ну, хоть ноги убери, пожалуйста, с любовью. Il y a de l'ordre même dans la famille, l'enfant ne peut pas venir, il prend le poste téléviseur, il met par terre, et puis il met... Он просто, ну, папа любит, любовь Божья, любовь отца, папа любит, мама любит. Телевизор, развернул телевизор, ноги на телевизоре, тут, подушку себе, и там еще компьютер сидит, вот. И ты приходишь, о, сынок, дочь, я так люблю, ну давайте вместе сядем, я тоже ногу туда поставлю. L'amour du père ou l'amour de maman, que l'enfant vient, il prend le téléviseur, il met par terre, et puis il met un coussin, il prend ses pieds et met dessus, il y a un ordinateur. Toi, tu viens, tu dis, oh mon fils, je t'aime, moi aussi je vais faire la même chose. J'ai l'impression que personne ne fait cela. Moi, je ne fais pas ça. Moi, je ne me permettrai pas de faire ce genre de choses. Я исправлю, скажу, извини, дорогая или дорогой. Je vais le corriger. Moi, je n'ai que les chairs avec eux. Дорогая, ну, мне кажется, что телевизор вообще не для ног, а чтобы напротив были, где-нибудь там. Je dirais, excuse-moi, j'ai l'impression que la télévision, c'est pas pour mettre les pieds, c'est pour mettre en face pour regarder. Конечно, я возьму кувалду, молотка сразу. Где эти ноги? C'est sûr que je ne prendrai pas le marteau pour dire où sont tes pieds et puis taper sur les pieds. Нет. Non. Но исправить. Mais corriger. Библия говорит, что Слово Божие. La Bible déclare que la parole de Dieu. Полезна для чего? Elle est importante pourquoi? Premièrement, pour corriger, pour enseigner. Это же Слово Божие. Pourquoi? C'est pourtant la parole de Dieu. Для чего? Для исправления. Pourquoi? Pour corriger. Но если мы такие, что мы не ошибаемся, et si nous sommes ceux qui ne font jamais de faute, donc ça veut dire que la parole de Dieu se trompe. Потому что об этом написано Слово Божие для исправления. Это не для неверующих. Это речь идет о верующих. Et la parole de Dieu, quand on dit que la parole de Dieu est là pour corriger, c'est pas pour ceux qui ne sont pas des chrétiens, c'est pour les chrétiens. Для неверующих им нужен Дух Святой, чтобы обличить их во грехах. Et la parole de Dieu, ce n'est pas pour les non-chrétiens. Les non-chrétiens ont besoin de l'Esprit Saint qui doivent les toucher pour qu'ils puissent comprendre qu'ils sont dans le péché. Amen. Он обличит во грехах. Они придут, теперь Слово Божие исправляет. Et quand ils viennent au Seigneur, maintenant la parole de Dieu peut les corriger. Наставляет. Il peut maintenant les enseigner, les montrer certaines choses. Amen. Поэтому нам с вами нужно, как сказать, для себя четко уяснить наши отношения с Богом. Notre relation avec Dieu. Все, что я говорю, мы все равно остаемся в нашей теме. Бог любит нас. Tout ce que je dis, nous demeurons toujours dans notre thème. Dieu nous aime. Amen. Amen. Та же самая тема. Бог любит нас. И мы откроем 1 Иоанна. 1 послание Иоанна. Nous allons lire le premier épître de Jean. Nous prenons le chapitre 4. Я читаю 8 и 16 стихи. Je lis le 6e, 8 le 8e и 16. Et le verset 16. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. И 16 стих.
Imi paznali любов, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Amen. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. Le verset 16. Et nous avons connu l'amour que Dieu a pour nous. Et nous y avons cru. Dieu est amour, et celui qui demeure dans l'amour demeure en Dieu. Et Amen. Dieu demeure en lui. Amen. Amen. Итак, Et voilà. Бог есть любовь. Dieu est amour. Поэтому не случайно я просто показал эту немножко баланс моей жизни. Voilà pourquoi c'est pas par hasard que j'ai montré cette balance Чтобы dans ma мы vie понимали, что любовь не означает все дозволенность. et que nous comprenons que l'amour ne veut pas dire que tout est permis. Но из-за того, что я люблю, я и себе многого всего не буду позволять. Du fait que j'aime, moi-même, je ne peux pas me permettre beaucoup de choses. Амен. Любовь это не все. То есть из-за того, что я люблю, я не позволю себе другим некоторым вещам. Du fait que je l'aime, je ne peux pas me permettre moi-même d'autres choses. Точно так же. De la même façon, Возьмем семью. on prend l'exemple de la famille. И из-за того, что ты любишь, ты себе многие вещи не позволишь. Ты можешь это делать. Du fait que tu aimes ta famille, il y a certaines choses que tu ne peux pas te permettre de faire, bien que tu peux le faire. Ты можешь это делать. Tu peux le Но faire. ты не позволяешь себе это делать. Mais tu ne te permets pas de le faire. Почему? Pourquoi? Из-за любви. Du fait que tu aimes. Амен. То есть, Амен. вот тонкость. Voilà la différence qui est là-dessus. И Бог есть любовь. Et Dieu est amour. В его сущности мы должны понимать, это самое, как говорят, что первое и самое важное. Пусть это никто тебя не украдет. Если я даже пастор приду и скажу, что Бог тебя не любит, не верь мне. Comprenez que c'est dans sa nature la première chose ce que nous devons comprendre et mettre en nous. Même si moi, le pasteur, je viens te dire, tu dois refuser, Dieu t'aime. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Каким бы ты ни был, Peu importe qui es-tu, какая бы ни была ситуация, peu importe la situation. когда-то спрашивали Une fois, on avait posé la question. у одного пастора, Oui, on a demandé à un pasteur. вот, знаете, люди всегда любят крайности, да, всегда вот крайности. Nous aimons toujours aller dans les extrêmes. Спрашивали, On pose la question. Бог есть любовь, Dieu est amour. а Гитлер, Hitler, Бог его любил? Dieu l'aimait? Вот вопрос, вот. Voilà la question. Гитлер тоже человек. Hitler, c'est aussi une personne. Вот. А пастор спросил, а почему такой вопрос? Et la pasteur a posé la question. Pourquoi cette question? Не, ну, мы-то все знаем, что он совершил. Et nous tous, nous savons ce que lui, il a fait. Из-за него, что в мире произошло? Et à cause de lui, on sait qu'est-ce qui s'est passé dans le monde. Ответ просто. La question est simple. Да, Oui. Бог любил. Ну, любил, потому что Гитлер его нет уже. То есть. Dieu И Гитлер aima, тоже. parce qu'il n'est plus là, il aimait aussi Hitler, Пастор, dit pasteur. вы не перепутали имя, я говорю Гитлер. Tu n'as pas confondu le nom, moi je parle de Hitler. Да, Бог и Гитлера любил. Oui, Dieu et Hitler l'aimaient. А если он покаялся, Бог Et- простил его. Et s'il avait donné sa vie au Seigneur, est-ce que le Seigneur allait le pardonner? От капли крови Христа достаточно, чтобы стереть даже 8 Гитлеров. Une goutte du sang de Jésus-Christ est suffisant pour nettoyer même beaucoup de Hitler. То есть даже их 28, он Même 28 капли Hitler. достаточно, чтобы стереть все грехи. Et une goutte de sang de Jésus-Christ est suffisante pour effacer tous leurs péchés. Амен. Amen. Но просто бывает такой момент, что человек настолько входит во зле, что в какой-то момент он становится настолько одержимым, что бесы не позволят ему покаяться. Et parfois, la personne rentre Это dans другая ce тема, niveau одержимость. de méchanceté que les démons rentrent en lui, que la personne Что ne peut pas se бесы repentir. его легче убьют, Et ça sera beaucoup plus facile pour les démons de le tuer. чтобы не как. Но они овладевают полностью контроль над человеком. Я не говорю о верующем человеке, я не говорю о Ils верующем. prennent le contrôle directement sur cette personne. Je ne parle pas d'une personne chrétienne, d'un chrétien.
что они так легче его, ну как убьют, затопят, каким-то образом, но чтобы, то есть. C'est beaucoup plus facile pour les démons pour tuer cette personne que de le laisser se repentir. Поэтому Бог есть любовь. Dieu est amour. И я убежден, что никто из нас здесь не может даже себя сравнить с Гитлером. Et je suis convaincu que ici personne ne peut se mettre au même niveau que Hitler. Хотя, bien que, возможно, будет большое откровение. Peut-être ça serait une grande révélation. Что здесь Гитлер? Que ce soit ici Hitler. Что я здесь? Que moi je sois ici. Для Бога грех был один, тот же самый. То, что я не поверил в Иисуса Христа. Et pour Dieu, le péché sera le seul du fait que moi je n'ai pas cru en Jésus-Christ. Amen. Amen. Вот, потому что мы в нашем понимании мы думаем, что он тот того убил, еще плюс один грех. Тот плюс. У него миллионы, миллиарды грехов. Et dans notre compréhension, il a tué celui-là, donc ça veut dire qu'il a encore un péché de plus. Il a Самый большой грех – это неверие в Сына Божьего, в искупительную жертву Христа. Уже от этого все остальное – это производные. Le plus grand péché, последствия того, что самый большой грех есть. Le plus grand péché, c'est du fait de ne pas croire à l'œuvre accomplie par le Fils de Dieu sur la croix. Поэтому грех, на самом деле, он один, поймите правильно, что один он. Voilà pourquoi en réalité le péché il est l'unique, il est le seul. Comprenez-moi très bien. Грех один. Le péché est l'unique. Это то, что он или то, что я в свое время не верил в Иисуса Христа как Господа и Спасителя. Теперь все остальное, это уже из этого решения моего, который не верил, это был стиль моей жизни, как человек, который не верит. Поэтому это уже производные последствия и так далее, и так далее. Et le plus grand péché est du fait que moi, comme ça, je n'ai pas cru en Jésus-Christ comme mon Seigneur ou mon Sauveur. Maintenant, de cette décision découlent les autres péchés, ma manière de vivre. Поэтому, конечно, в глазах класса этот он большой грешник, он то. Этот в глазах Бога вот есть один основной. Человек верит или человек не верит. Et dans les yeux des humains, la personne a beaucoup plus de péché parce qu'elle a fait ceci, mais aux yeux de Dieu, il y a seulement un seul péché, la personne ne croit pas en Jésus-Christ. Поэтому Иисус умер именно за этот грех. Voilà pourquoi Jésus est mort pour ce péché. За этот вот, ну как, поймите правильно, этот один вот, ce péché центральный грех, или как правильно сказать, этот грех, не верить в его, в принятие его как Сына Божьего, как Спасителя. Du fait qu'on ne le reçoit pas comme le Fils de Dieu, comme le Seigneur, comme le Sauveur. Поэтому, что он простит меня, voilà pourquoi qu'il me pardonne, что он простит Гитлера, qu'il pardonne Hitler, для Гитлера он не дает больше капли. Приск, одну каплю хватит. Гитлер, 15 каплей, давайте еще, капаете. Voilà pourquoi pour pardonner Hitler, il ne donne pas plus de gouttes de sang, et pour Prisk, il donne seulement une goutte de sang. Этого нету. Non, cela n'existe pas. Amen. Amen. Поэтому та же самая кровь. Voilà pourquoi le même sang. В его любви Библия говорит нам. Dans son amour, la Bible déclare. В его любви. Dans son amour. В его суверенной любви. Dans son amour souverain. Он решил полюбить тебя. De t'aimer. Вот. Теперь тут именно самый главный момент. Он в своей любви решил, что он тебя любит. Le moment le plus principal est que lui, dans son amour, a décidé de t'aimer. Он в своей любви решил, что он меня любит. Dans son amour, il a décidé qu'il m'aime. Давайте посмотрим Ветхий Завет, пример. On va regarder l'exemple dans l'Ancien Testament. On va prendre Deutéronome 7. Второзаконие 7. Le livre de Deutéronome, le chapitre 7. Откройте, пожалуйста. Ouvrez, s'il vous plaît. 6 стиха. Je lis à partir du verset 6. Это Ветхий Завет. C'est l'Ancien Testament. Ибо ты народ святой у Господа, Бога твоего. Святой, я говорю, очень часто это слово нужно понимать в контексте, всегда, когда мы читаем. Et ici, on dit, car tu es un peuple saint. Quand on parle saint, nous devons comprendre cela dans le contexte que nous lisons. Тут святой народ отделенный. Ici, quand on parle de saint, on parle du peuple qui a été mis à part, mis de côté. Ибо ты народ отделенный у Господа, Бога твоего. Тебя избрал Господь Бог твой, чтобы ты был собственным Его народом из всех народов,
katori na zimle. Ne потому что вы были многочисленнее всех народов. Принял вас Господь и избрал вас, ибо вы малочисленнее всех народов. Но потому что любит вас Господь. Amen. Amen. Alors, il dit dans le verset 6, car tu es un peuple saint. Saint, on a pris comme mis à part pour l'Éternel, ton Dieu. L'Éternel, ton Dieu, t'a choisi pour que tu fusses un peuple qui lui appartient entre tous les peuples qui sont sur la face de la terre. C'est d'un point parce que vous surpassez en nombre tous les peuples, que l'Éternel s'est attaché à vous. Et qu'il vous a choisi, car vous êtes le moindre de tous les peuples. Mais parce que l'Éternel vous aime, parce qu'il a voulu bénir, il a voulu tenir le serment qu'il a fait à vos pères. Amen. Итак, не потому что вы были многочисленнее. Или, то есть, он как бы, Бог не стал приводить много аргументов, он просто как бы показал, да, обычно, потому что в то время, как бы, одной из показателей всегда была численность. Et parce que ici, le Seigneur dit, c'est pas parce que vous avez surpassé en nombre, parce que dans ce temps, la qualité qu'on recherchait, c'était le nombre le plus élevé. То есть это показывает, насколько, ну, как народ, то есть или численность, или, допустим, сколько скотов, то есть были, ну, как, никакие дома, никакие, нет, у них была численность, то есть это был большой. Вы даже не большой народ. Il dit, vous êtes le peuple moindre sur la terre. Вы самый, ну, как, ну, малый. Vous êtes le moindre sur la terre. Но Бог отделил вас. Mais le Seigneur vous a mis de côté. То есть, другими словами, нет такой причины, из-за которой вы бы сказали, Бог нас именно из-за этого отделил. En d'autres mots, il n'y a pas une raison que vous pouvez dire que c'est à cause de cela que le Seigneur nous a mis de côté. Нет такой причины. Non, il n'y a pas ce... И в Захарии, знаете, настолько все показать написано, Захария 2:8. Dans le livre de Zacharie 2:8, написано дальше, что кто касается теперь вас, народ, который я отделил, он касается зеницы ока моей. То есть, знаете, касаться зеницы ока, это раздражать. Et Простым текстом. Il est écrit que celui qui touche le peuple que j'ai mis de côté, celui-là a touché la prunelle de mon œil. Ça veut dire que c'est ce qui me dérange. Никто. Personne. Tu peux me toucher ici. Знаете, но никто не хочет. Et personne ne veut. И если человек смог, то есть Бог говорит, что я любил вас. То есть смотрите, какой консидерацион, как Бог, какое его отношение к вам, как он вас, comment il vous considère, как это привести можно, как он к вам относится. Comment le Seigneur vous considère. То есть он говорит, что кто касается вас, это словно он касается зеницы его ока. Ça veut dire que celui qui va vous toucher, c'est comme s'il touche la prunelle des yeux du Seigneur. То есть насколько Бог, он приблизил этот народ. À tel point que le Seigneur a rapproché vers lui ce peuple. И 1 Иоанна 4:9-10 написано. Dans le premier épître de Jean, le chapitre 4, 9-10. 9-10. Написано, любовь Божья к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Аминь. Amen. Le premier livre de Jean, chapitre 4, le verset 9-10, l'amour de Dieu a été manifesté envers nous, en ce que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde, afin que nous vivions. Et cet amour consiste non point en ce que nous avons aimé Dieu, mais en ce qu'il nous a aimés et envoyé son Fils comme victime expiatoire pour nos péchés. Amen. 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 Любовь Божья открылась. L'amour de Dieu s'est révélé. То есть, знаете, именно там слово «révélé», она как откровение. Et ici, le mot révélé, c'est comme la révélation. Книга Откровения, le livre de révélation. Это мне очень нравится на украинском, это перевод «Открытие». Je l'aime en ukrainien parce que la définition, ça veut dire comme la révélation. C'est ouvrir quelque chose.
C'est quelque chose qui s'ouvre à toi. Anabuya zakrite e natkrilas. Quelque chose qui était fermé et s'est ouvert à toi. No primeiro lubvi Bože, L'exemple de l'amour de Dieu, shubinam panimat pravilna, pour que nous comprenions très bien, ano atkrilas, to je same suva sho atkraveni. elle s'est révélée, le même mot comme la révélation. Sut etava slovo v čom? La nature ou bien l'essence de ce mot, c'est quoi? Это не в том, что оно не было, оно создается, нет. Откровение означает, ce n'est pas du fait qu'elle n'existait pas, elle se crée. Non, la révélation veut dire... Ладно. Да, то есть стало теперь известно. Ce qui est devenu maintenant connu. Я просто сказать, ну, пример сделать, но это сложно будет. Je voulais prendre l'exemple. Если эти цветы здесь, да, они здесь. Par exemple, si ces fleurs, les fleurs sont là. Если бы кафедра была достаточно большая, как трибуна у нас в бывшем СССР в кинотеатрах, вы знаете. Et si la cafédrale était plus grande comme en URSS dans когда там трибуны такие были, вот. Dans des grandes tribunes. Поставить трибуну впереди. Si on le met devant. Мы будем видеть трибуну, мы цветов не увидим. Nous voyons la tribune, mais nous ne voyons pas les fleurs. Но это не означает, что там нету цветов. Ça ne veut pas dire que là-bas il n'y a pas les fleurs. Откровение означает, la révélation veut dire то, что уже было, que ce qui existait déjà, теперь открывают занавес, как бы. C'est-à-dire que s'ouvre maintenant, on enlève le rideau. Или же теперь, что такое тьма? Qu'est-ce que ça veut dire les ténèbres? Тьма – это отсутствие света. Le ténèbre veut dire l'absence de la lumière. То есть тьма – это не то, что тьма, вот тьма пришла. Нет, просто света там нет. Les ténèbres, c'est pas parce qu'il n'y a pas de... Non, c'est parce qu'il n'y a pas de lumière là-bas. Тьма – это отсутствие света. Поэтому откровение – это когда свет проектируется, теперь тебе дают луч света там, где не было света. И когда свет приходит, все становится теперь видно. Et la révélation, c'est quand on envoie un flux lumineux et tout ce qu'on ne pouvait pas voir, on peut maintenant les voir. C'est ce qu'on appelle révélation. Поэтому любовь Божья, она нам открылась. Voilà pourquoi l'amour de Dieu nous a été révélé. Значит, она уже была раньше. Ça veut dire qu'elle existait déjà Но bien для avant. нашего понимания, для нашего принятия, Бог теперь послал Сына, чтобы мы увидели именно как проявление этой любви. Et pour notre compréhension, pour que nous puissions la recevoir, le Seigneur a envoyé son Fils pour que nous voyions la manifestation de cet amour. Amen. Amen. Как написано здесь, что Comme il est écrit ici, она открылась в том, что Бог послал в мир единородного. То есть оно уже было что любовью вечно я возлюбил тебя. Бог говорит о Иеремии, что прежде нежели ты был, я уже познал тебя. То есть Бог знал, Бог уже любил. Но теперь, в этом веке, в котором, не в нашем веке, имеется в виду, ну, как, когда писался Новый Завет, Бог говорит, что моя любовь в том, что я теперь, она открывается в том, что теперь, видите, мой сын, он будет пригвозден. Мой сын, он умрет. et le Seigneur dit que mon amour sera manifesté du fait que mon Fils sera crucifié. Почему? Pourquoi? Богу нужно было это делать. Pourquoi Dieu avait besoin de le faire? Потому что любовь Parce que l'amour, всегда выражается. l'amour se définit, s'exprime toujours. Да. Она должна выражаться. Elle doit se définir, elle doit se exprimer. И единственный способ, Et la seule possibilité который Бог мог, чтобы показать, que Dieu avait pour montrer, это не вся любовь Отца, то, что Иисус умер. Это способ, который Он использовал, чтобы показать. Но Он есть любовь сам, поймите. То есть путь, который Он избрал, чтобы показать, чтобы открыть нам, чтобы нам было понятно, ясно, что Он нас любит. Он именно этот путь выбрал. Et ce n'était pas tout l'amour de Dieu parce que Dieu est amour, mais le chemin qu'il a montré pour manifester l'amour, il a trouvé ce chemin par passer par Jésus-Christ. Чтобы мы были способны принять это. Pour que nous soyons en mesure de recevoir cela. Эта любовь открылась. Et cet amour s'est manifesté, s'est révélé. En quoi? В том, что Он послал своего единородного Сына. Du fait qu'il a envoyé son Fils unique. Любовь. L'amour. Проявляется. L'amour se manifeste. Любовь действует. L'amour agit.
Ty możesz gawarić, ty Tu lubisz. peux parler, tu peux déclarer que tu aimes. Ja mogę gawarić, ja lubię. Je peux déclarer, dire j'aime. No, tak ili inaczej, na naszym uровень, даже человеческом, Peu importe à notre niveau d'être humain, как мы воспринимаем, comment nous recevons, nous comprenons cela. ну, исходя из твоих или же их моих каких-то действиях по отношению ко мне или моих действий по отношению к тебе, каким-то образом. Ну, как по-другому? Comment le manifester à notre niveau? Je parle de tes actions par rapport à moi et mes actions par rapport à toi. Amen. Amen. Поэтому Бог-то знает человека. Voilà pourquoi Dieu connaît l'homme. Если бы Бог избрал другой путь спасения, он бы сделал. Et si Dieu voulait choisir un autre chemin pour sauver, il l'aurait fait. Но Mais был только один вариант. il y avait seulement une variante. Так как Адам, Comme первый Адам, Adam, le premier добровольно Adam, дал власть, il a donné le pouvoir. нужно было, чтобы другой Адам Il fallait qu'un autre Adam пришел и vienne вернул. et qui reprenne le pouvoir, retourne. И цель, Et то, что l'objectif, на кресте, прежде всего, et ce qui s'est passé sur la croix, avant tout, это примирение. et c'est Бог примирил нас с собою. Dieu, Réconcilié. Dieu nous a réconciliés avec lui. Теперь скажите мне, Maintenant, dites-moi, пойдем чуть глубже. je vais aller en profondeur. Все люди, Toutes les personnes, которые, какое слово на русском сказать, réconcilier? примирées, Все люди, которые примирились, они друзья? toutes les personnes qui ont été réconciliées sont des amis. Мы можем глубже пойти. Nous pouvons aller en profondeur. Вы понимаете, вот, Vous comprenez? это обычно написано в Римлянам, мы почитаем. То есть Souvent Бог, это écrit dans Он le livre de Romains. примирил нас с собой посредством креста. Это Dieu- примирение. Dieu nous a réconciliés avec lui au travers de la croix, Через кровь Христа au travers du мы sang de получили Jésus-Christ. примирение с Отцом. Nous avons eu la réconciliation avec le Père. Теперь, Maintenant, это хорошо, я глубже пойду в следующий раз. je vais aller en profondeur la prochaine fois. Для это примирение, это один факт и все. Et la réconciliation, c'est un premier fact, Это c'est un fait. первый шаг. C'est le premier pas. Это еще не все. C'est pas encore tout. Теперь, Maintenant, для того, pour que чтобы отношения были другими, qu'il y ait d'autres relations, Бог не просто через крест, Бог не просто нас примирил. et au travers de la croix, Dieu n'a pas juste réconcilié, Он дал возможность стать его сыновьями и дочерями. il a donné la possibilité d'être ses fils et ses filles. Amen. Амин. Amen. Вы понимаете суть? То есть не просто Comprenez примирение. les Люди sons. могут примириться. Сколько мы Pas так видели? juste la réconciliation. Мы с тобой примирились. Toi et moi, on s'est réconciliés. Мы с тобой не во вражде. Nous ne sommes pas des ennemis. Теперь ты не мой враг. Maintenant, tu n'es plus mon ennemi. Мы с тобой нормально. Nous sommes dans une bonne Но relation. я ровно дышу. Mais je peux respirer Ну, sans ровно problème. дышу, как это объяснить? Ну, то есть безразличие. так C'est-à-dire, скажем. devant toi, je peux respirer, tu ne me déranges pas. Да, как твоя жизнь, это не об этом примирении. On ne parle pas de cette réconciliation. Бог, кровь Христа примирил нас с Богом. Le sang de Jésus nous a réconciliés avec И Dieu. Бог сразу же, Et en même temps, directement, как написано в comme Иоанне, est écrit dans le livre de Jean, те, которые приняли Его, ceux qui l'ont reçu, верующие во имя Сына Его, Иоанн 1:12, Jean 1, 12, ceux qui ont cru au nom de son Fils, Бог дал Dieu a donné возможность, la possibilité, это написано слово власть. là-bas c'est écrit Власть le не в pouvoir. смысле власть как власть, это власть в смысле возможность, теперь потенциал, ты можешь, то есть он дал им именно возможность, capacité. Et ici, le pouvoir, c'est la possibilité, la capacité de devenir детьми Божьими. les fils de Dieu. Теперь это не просто примирение. Ce n'est pas juste la réconciliation. Сразу после примирения Directement après la Бог тебе réconciliation, дает сыновство. Dieu te donne, tu deviens son fils. Амен. Amen. Теперь ты его сын. Maintenant, tu es son fils. Теперь ты не просто примирение, голое примирение. Теперь мы не враги, все. Оружие мы закопали на время. Toi et moi, on ne s'est pas juste réconcilié que Всё. pour le moment, Всё, nous avons я enlevé пошел, les armes. Je suis но на parti. всякий случай, как Петр, ножик останется, мало ли вдруг пригодится C'est в comme жизни. Pierre, il a tout laissé, mais il a laissé quand même un couteau. Петр маленький ножик оставил, на Il всякий a laissé случай, un кто petit знает. couteau. On ne sait jamais, То есть, au cas où.
Non, pas de cela. La réconciliation, oui, on a fait la paix. Tu n'es pas... J'ai tout pardonné, tu n'es pas pécheur. Je t'ai justifié. Il dit, j'aime les hommes. Directement après la réconciliation, il a donné, toi, tu es devenu mon fils. Amen. Amen. Tu es maintenant membre de la famille. Amen. Amen. Maintenant, si le Seigneur avait le Fils unique, maintenant, on a le status, il nous a donné également le statut de son Fils. Nous sommes également ses fils et ses filles. Ça veut dire que Jésus-Christ est notre frère. Amen. Amen. La seule différence, c'est qu'il est l'aîné. Amen. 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 Il était l'unique seulement. Il était l'unique. Maintenant, il est l'aîné. Amen. L'Église. Amen. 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 Il était l'unique. Pas de frère, pas de sœur. Je ne parle pas par rapport à Joseph. Je parle par rapport à Dieu. Parce que par la lignée de Joseph, Maria, il avait des frères. Je parle par rapport à Dieu. Il est l'unique. Maintenant, il est devenu l'aîné. Parce que maintenant, nous sommes des petits frères, des petites sœurs. Amen. Amen. Et nous allons continuer le prochain dimanche. Que le Seigneur nous bénisse. Et nous allons vivre dans l'amour de Dieu. Et nous allons retenir que tu es son fils, tu es sa fille. Tu es fils et tu es fils. Ce n'est pas juste la réconciliation. Non. Il t'a fait fils. Oh Боже мой. И дальше, кроме того, он говорит, ну, ты мой сын, ну, я столько люблю тебя, давай все, я хочу жить, ты будешь в моем храме, я буду жить у тебя теперь еще. Et il a dit, tu es mon fils, maintenant, qu'est-ce que je fais? Je veux maintenant vivre en toi. Oh Боже мой. Oh Dieu. Ну, что еще? Я буду жить у тебя. Je veux vivre en toi. Je vous donne un petit goût du prochain culte. Qu'est-ce que je peux encore faire? Tu es mon fils. Je veux vivre en toi. Qu'est-ce que je peux encore faire? Je suis amour. Et je suis aussi, je déverse. Il a déversé. En français, on dit il a déversé. Il a déversé. En russe, comme si déversé. En français, c'est comme beaucoup d'eau, on a déversé sur toi. L'amour de Dieu. Maintenant, il s'est déversé lui-même. Ça, au début, réconciliation, devenu son fils, et tu deviens le temple, et tout son amour, il a déversé en toi. Donnons la gloire à Dieu et mettons-nous debout. Alléluia. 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 On tsar tsarei. Il est le roi des rois. Est-ce qu'il y a des rois dans cette salle? Est-ce qu'il y a des reines dans cette salle? Est-ce qu'il y a des reines dans cette salle? Est-ce qu'il y a des rois dans cette salle? Je n'entends pas. Est-ce qu'il y a des reines dans cette salle? Est-ce qu'il y a des rois dans cette salle? Gloire à Dieu. Nous sommes les rois. Et nous sommes les sacrificateurs. Et lui, il est le premier sacrificateur. Amen. Amen. Nous sommes devenus des sacrificateurs. Et lui, il est le premier sacrificateur. Et nous sommes maintenant les enfants de Dieu, mais lui, il est l'aîné. Alléluia. Alléluia. Et tout cela, c'est l'amour de Dieu. Et le fait qu'il nous a reçus. Et il t'a reçu. Il m'a reçu. Il nous a reçus tous. Et il n'y a pas de mérite. Il n'y a absolument rien. Seulement reçois cela pour toi-même. Tu es le fils de Dieu. Tu es la fille de Dieu.
Tu es le fils de Dieu. Tu es la fille. Il t'aime. Du fait que Dieu dans son amour est impartial. De la même façon qu'il aime Jésus-Christ, il aime aussi tous les enfants. Amen. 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 Il est impartial. S'il aime un, il n'est pas comme Mama Isaka Isawa kakio. Rebecca. Katoli tam pastroi la tam bolshi lubila adnavo bolshi. Inota problème semia que da mama tam mami kavuta bolshi lubia tavuta bolshi. Maman aime celui-là, papa aime celui-là. Cela ne doit pas être. Nous ne devons pas faire cela. Nous devons aimer tous les enfants. Il doit avoir un caractère. Peu importe le caractère des choses. Comme parents, les enfants demeurent nos enfants. Nous devons les aimer de la même façon. Si ce n'est pas comme ça, et en d'autres mots, nous allons dire que Dieu, tu dois aussi agir de la même façon avec nous. Tu aimes Jésus parce que Jésus a toujours été bon, mais nous, comme nous s'aimons, et de la même façon que tu vas nous aimer aussi. Dieu aime le Christ et il t'aime. Il aime tous ses enfants. Sa glace par rapport à la parole de l'enseignement biblique. Il n'y a pas une différence dans l'amour que le Seigneur aime le Christ que le Seigneur nous aime. Parce que nous sommes devenus ses enfants, c'est lui qui a pris la décision, c'est personne qui l'a poussé à le faire. Jésus n'est pas comme dans ce proverbe de l'enfant prodigue. Et quand l'aîné et quand le petit frère est revenu, et celui-là il s'est énervé. Non, Jésus n'est pas celui-là. Jésus est content. Il est content. Père, tu les aimes comme moi. Ce sont mes frères. Ce sont mes frères. Ce sont mes sœurs. Oh, c'est ma sœur Valentina. Oh, c'est ma sœur Valentina, Seigneur. Oh, c'est ma chère sœur, je t'aime. Amen. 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 C'est Jésus. Parce que nous sommes maintenant dans sa famille. Nous sommes sa famille. Il n'y a plus de différence entre les enfants. Voilà pourquoi les parents, je rentre et je sors rapidement de là. Dans nos sentiments pour nos enfants, nous devons aimer tous les enfants de la même manière. Et nous disons que chaque enfant est différent par rapport à son caractère. On l'aime d'une autre manière. C'est notre manière à nous de nous exprimer de la sorte. Mais nous devons tout faire que les enfants ne puissent pas sentir qu'il y a une différence dans l'amour que nous partageons entre eux. Amen. Amen. Papa nous aime. Oh, Papa Doma. Papa est à la maison. Papa est à la maison. Papa est à la maison. Papa Doma. Papa est à la maison.
Papa Doma. Papa Doma. Oh, Papa Doma. Oh, Papa Doma. Oh, Papa Doma. Oh, Papa Doma. Когда Papa Doma, это радость. Quand on dit Papa Doma, c'est la joie. Oh, Papa Doma. Наш Папа здесь. Notre Père est ici. Oh, Papa Doma. Papa Doma. Oh, Papa Doma. Papa Doma. Да, Господь, мы благодарим Тебя. Oui, Seigneur, nous te Мы remercions. благодарим от Папа ты дома. Nous te remercions, Papa, parce que tu es à la Папа, maison. ты здесь. Papa, tu es ici. Папа, ты здесь. Papa, tu es parmi nous. Спасибо Тебе, Папа. Nous te remercions, Papa, tu es ici. О, благодарим Nous Тебя. te remercions. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Amen. Amen, amen. Papa Doma. Там таки. Эту песню выучить обязательно. Vous devrez apprendre ce chant. Обязательно. Obligatoirement. Там такие слова. Là-bas, il y a не ces помню mots. все. Это разговор. Тет-а-тет. Ça dit que Когда- une conversation tête à tête. Боже мой, ну, знаете, чтобы не было суета, все, что ты возвращаешь дома, папа дома. Il n'y a pas Она force это que tu viens à la maison, успокаивает. que papa à la Это maison, дает ça te calme. уверенность. Ça te donne l'assurance. Чуть громче можно? Papa Doma. Чуть тише. Да. Проблем не будет никогда, и прочь мчится суета, когда Папа дома. От сердца к сердцу разговор, тьма не пробьется из-за штор, когда Папа дома. Папа дома. Папа дома. Давайте будем детьми, давайте споем. Soyez comme les enfants, on va chanter Papa à la maison. Папа дома. Papa à la maison. Не стесняйся. Chante, n'aie pas honte. дома. Papa à la maison. Аллилуйя. О, Папа дома. Господь, спасибо тебе. Merci, Спасибо merci. тебе, Господь. Merci, Спасибо. Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Папа дома. Наш папа дома. Папа дома. Папа дома. Papa Doma. О, я. Папа дома. Папа дома. Мой папа дома. Мой спаситель дома. Мой искупитель дома. Мой папа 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 Всё в порядке, аллилуйя. Мой папа дома. Mon papa est à la maison. Спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur.
Papa Doma. Papa est à la maison. Alléluia. Papa Doma. Mon Père est à la Господь, maison. мы благодарим, что Ты здесь. Seigneur, nous te remercions que tu es là. Отец, мы благодарим. Папа, Père, nous te спасибо remercions. Тебе, Ты Papa, дома. nous te disons merci, tu es à la Господи, maison. какие беспокойства. Seigneur, Père, Какие беспокойства могут быть, когда personne, папа qu'est-ce qui дома? peut nous empêcher? Tu es à la Какие maison. проблемы быть могут, когда Quel папа дома? problème peut arriver si papa est à la Какая maison? проблема? Quel problème? Какая немощь, когда папа дома? Quel problème? Какие проблемы могут быть, когда папа дома? Quel problème peut être quand papa est à la maison? Будет никогда не прочится суета, когда Да, Господь. папа дома, Папа дома. От сердца сердцу разговор, тьма не пробьется и за что, когда Папа дома. папа дома, Yes. мой папа дома, Папа дома. Папа дома. Святый. мой папа дома, папа дома, мой папа дома, Спасибо тебе, Господь. папа дома, папа дома, Аллилуйя. папа дома, папа дома, мой папа дома, папа дома. мой папа дома. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Спасибо за Твое присутствие. Merci pour ta présence. За Твое прикосновение к каждому из нас. Merci pour ta touche à chacun d'entre nous. Папа, Ты здесь. Papa, tu es parmi Просто nous. исцеляешь наши сердца. Tu guéris nos cœurs. Ты наполняешь их радостью и миром. Tu remplis nos cœurs de ta joie et Господь, de Ты ta paix. исцеляешь Père, tu полностью. guéris. Ты восстановишь Божье в духе, в душе и в теле. Et tu guéris en esprit, Господь, dans прямо l'âme сейчас, et dans le Боже, просто corps. Ты возвращаешь радость спасения. Maintenant, tu nous retournes la joie du Господь, Ты salut. утверждаешь нас в сыновстве, Господь. Nous confirme que Мы nous sommes Твои tes сыны, мы enfants. Твои дочери. Nous sommes tes enfants, nous Ты sommes tes утверждаешь filles. нас, Боже, в царстве, что мы являемся царями. Tu nous confirmes dans le Ты royaume que nous sommes утверждаешь tes нас, rois. Боже, в священничестве, Господь, что мы священники. Et tu nous confirmes également du Ты fait que nous sommes tes укрепляешь, Боже, в своем sacrificateurs. царстве, что мы являемся царями также. Et tu nous renforces dans ton royaume que nous sommes également Господь, des мы rois. благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur, за Твое присутствие pour среди ta présence нас. parmi nous. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. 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 Amen. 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 Знаете, когда папа дома, Vous savez, quand papa est à la maison, это не земной папа. c'est pas le Père terrestre, Это Он, c'est lui который любит нас, qui nous aime, который любит Тебя, qui t'aime, который любит меня. qui m'aime. Мы Его дети. Nous sommes ses enfants. Мы Его дети. Nous sommes ses enfants. Папа дома. Papa est à la maison. Папа дома. Papa est à la maison. Папа на месте. Papa est à son endroit préféré. Какие переживания? En quoi devons-nous être étonnés ou bien Какой страх? quelle peur, quelle crainte? Если Бог за тебя, Si Dieu est pour если toi, папа за тебя, не то, что если, так si как папа est за pour тебя, toi, et si ce genre de papa est pour toi, так как папа за тебя, comme papa est pour toi, папа за тебя, papa est pour toi, какой страх? quelle crainte? Не бойся, N'aie pas peur. папа дома. Papa est à la maison. Папа все контролирует. Papa contrôle tout. Папа контролирует все. Papa contrôle tout. Есть такой иногда покой, когда ты приходишь, я помню в детстве, приходил папа дома. Знаешь, он ничего не говорил в своей комнате, но в атмосфере в доме мы знаем, что я не боюсь никого, никто, кто бы ни пришел, он то есть будет решение вопроса, потому что он есть. Il y a ce calme quand on était des enfants. Он tu venais намного à la больше, чем maison, наш земной Tu отец. sais que papa est à la maison, tu as peur de Бог. personne. Seigneur est Он plus que дома. ça. Il est à la maison. Я не говорю дома, потому что он здесь. Je ne dis pas la maison parce que c'est dans le mur. Он дома, потому что он из тебя сделал свой храм. Он в тебе. Il est à la maison parce que de toi, il a fait Ты теперь un его temple et дом. Dieu dans sa maison. Он дома, Dieu est он в maintenant ta тебе. maison. Он в тебе. Il est à la maison, Он il est во en мне. toi, il est en Папа moi. дома. Papa est à la maison. Папа дома. Papa est à la Папа maison. дома, не Papa переживай. est à la maison. Папа дома, не Ne бойся. t'inquiète pas, n'aie pas Папа peur. дома.
Papa est à la maison. Il est à la maison. Il est à la maison. Papa doma. Papa est à la maison. Papa doma. Papa est à la maison. Primi est le bon. Reçois cet amour. Pavierve te lubi. Crois en cet amour. Pavierve me la serge. Crois en cela. Pavierve vous gère tu Christ na Golgotha. Crois à l'œuvre que Jésus a fait à la croix. Réconciliation. Et directement, il t'a donné. Pas juste la réconciliation, il t'a parrainé. Il t'aime. Il m'aime. Il aime tout le monde. Amen. Amen. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Просто повернись к своему ближнему. Скажи ему. Tourne à ton cousin, à ton voisin. Я не знаю, пророчествуй в его жизнь, пожалуйста, говори ему, на самом деле, что как Бог в его жизни. Говори ему, говори ему. Dieu t'a reçu. Dieu t'a reçu. Il t'aime. Il t'a donné. Il t'a donné tout. Il t'a donné le statut. Il t'a donné le pouvoir. Il t'a donné la puissance. Papa est à la maison. Il t'aime. Il t'aime comme tu es là. Quand le papa est à l'intérieur, tout est bon. Rien. Dieu nous aime. Dieu nous aime. Dieu nous aime. Dieu t'aime. Dieu t'aime. Dieu t'aime. Leosh. Papa doma. Papa à la maison. Sache, давай, подойди ко мне, брат. Я тебя, подойди, я тебя обниму, брат. Вот, он меня больше любит, он меня к себе, да, хорошо. Alléluia. Alléluia. Papa doma. Papa est à la maison. Мои драгоценные, Papa doma. Cher, papa est à la maison. Papa doma. Papa est à la maison. Papa doma. Papa est à la maison. Передай, Papa doma. Transmets, papa est à la maison. Шалеман, передавай, Papa doma. Papa est à la maison, transmets. Amen. Amen. David, il faut transmettre la maison. Papa doma. Papa, non, ça c'est papa, oui, mais il y a un papa Dieu. Oui, papa, mais il y a un autre papa, papa Dieu. Amen. Amen. Papa Dieu, il est à la maison. Il est à la maison. Oh, Kostya, Papa doma. Kostya, papa est à la maison. Papa doma. Papa est à la maison. Doma, papa est à la maison. Oh. Amen, Hélène. Amen. Papa doma. Papa est à la maison. Alex. Papa doma. Papa est à la maison. Papa doma. Papa est à la maison. Papa doma. Papa est à la maison. Oh, slava Bogu святые. Gloire à Dieu les saints. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Et мы сейчас будем участвовать в вечере. Et nous allons participer à la table du Seigneur. Мы будем участвовать в вечере. Nous allons participer à la table du Seigneur. Простите, это я тут немножко слишком близко. Знаете, Библия говорит нам, это тело Христа. La Bible déclare que c'est le corps du Christ. Это кровь его. C'est son sang. Знаете, vous saviez, мы можем участвовать, имея осуждение, мы можем участвовать, имея радость. Nous pouvons partager ou bien participer, ayant la joie. Бог все сделал на кресте для того, чтобы наше участие всегда было в благословении. Soit toujours une bénédiction. Бог все совершил. Dieu a tout accompli. Чашу, которую нам невозможно спить, он спил или выпил эту чашу, которую мы не смогли. Однажды он сказал ученикам, чашу, которую я пью, вы можете пить эту чашу? Un jour, il a dit à ses disciples, la coupe que je vais prendre, est-ce que vous pouvez boire de cette coupe? Ту чашу он испил или до конца. De cette coupe, il a pu pour que nous puissions prendre la coupe de la bénédiction. Это чаша благословения, которую благословляем со всем. De la bénédiction, elle bénit tout le monde. Это жизнь Божья мы принимаем. C'est la vie de Dieu que nous Ни recevons. в коем случае проклятия нет. Мы принимаем благословение Божье. Nous recevons la bénédiction. Мы принимаем силу Божью. Nous recevons la puissance de Dieu. Мы принимаем жизнь Божью внутри нас. Nous recevons la vie de Dieu en nous. Послушай. Écoutez-moi. Потому что жизнь Божья через участие и поверие передается нам. Et au travers de cette table se transmet en nous par la foi. Amen. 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 Alléluia. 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 Alléluia.
Vous saviez, WhatsApp, père- Ranchville, Adin Sin, avant, il avait le fils unique, un fils unique Adnotiel. et un seul corps. Amen. Amen. Pierre, Maintenant, eta Margarita, ça c'est Margarita, et c'est Valodia, eta Et Julia, et eta c'est Julia. Tota Monasta, Valentina, Ça, c'est eta Valentina, Svieta, ça, c'est Svieta. eta Fsi, eta c'est Lena, tout, ça, c'est Lena. eta Fsi, eta Sasha, eta Ça, c'est Alex, Sasha, também, ça, c'est Alex. Permite, Pierre mi Fsi, permite, Will Adin, il était l'unique. Pierre Nas Munoge, Nous sommes maintenant nombreux. Nas Munoge, Nous sommes maintenant Adna nombreux. Votiela, D'un seul corps. Pierre Nas Bolche. Nous sommes plus Ya tu nombreux. prisque tu já tu mal livre. Je suis à l'intérieur, moi Ya plus tu à l'intérieur. Je suis à c'est l'intérieur. moi. Tout, Il sait que nous David. Et tous les David. Da. Tu nasci para cá chercher David. Gente, Vous da. saviez, Mifsie yes. nous sommes tous ici. Mifsie yes. Nous sommes tous ici. Pas ce que Écoutez-moi. Jésus isso sacristão. Ça, c'est la vie de Jésus-Christ. Parce povieri. Je répète par la foi. E cada mif eta posa prasto chleb, no cada mif kushayem i veroju. Eta stanovica cielom. Ça, c'est un simple pain. Quand nous le prenons avec la foi, ça devient maintenant le corps. 11 dias eta prosta chleb. Ici, c'est seulement le 11 pain. dias prosta chleb, no cada Ici, elle se kushaju fait. severo im na todo momento. Et quand je On le se prends traduit à avec cielom foi, en ce moment, il devient le corps du Christ. E mu primem juste bo jevnas. Et nous recevons la vie de Dieu en nous. E cada primem etu jus, né? Et quand nous recevons cette vie, Mu primem fsio sto sapravajdajet etu jus, né? nous prenons également tout ce qui accompagne cette vie. To jest, mu primem fsio sto sapravajdajet jus cristã. Nous recevons également tout ce qui accompagne la vie du Christ. Mu primem także praklyacie katuje sapravajdajet. Et nous prenons également... les malédictions qu'il Nie accompagne. było praklyacie. Il n'y avait pas de malédiction. Mu primem błogosławienie, Nous recevons katuje jego Les sapravajdajet. bénédictions qui l'accompagnent. Amen. Amen. Mu primem zdrowie, katuje jego sapravajdajet. Nous recevons également la Mu santé qui primem l'accompagne. pobieda, katuje jego sapravajdajet. Nous recevons également la victoire Mu qui primem l'accompagne. radost. Nous prenons Mu également la primem joie. mir. Nous prenons la paix. Mu primem fsio, Nous recevons également tout qui l'accompagne. Eta Pourquoi? vievo. Parce que Tiens, la c'est voyez-vous, dans juste. son corps, c'est dans sa vie. Amen. Amen. Bog adalsina, чтобы мы имели жизнь через него. Мы читали все. Чтобы мы имели что? Жизнь через него. Но Le не Seigneur проклятие. a donné son Fils pour que nous puissions avoir la vie et non avoir la malédiction. That you love me, your love never fails. Alléluia. Alléluia. Your Lord never fails. Yes, Jesus. Hallelujah. Alléluia. Your love never fails. Oh, Oh. 'cause you make all things work together for my good. Hallelujah. Alléluia. You make all things work together for my good. Oh, Jesus. Благодарим за эту заповедь, Господь Иисус. Nous te remercions pour ce commandement, Jésus. Благодарим, Боже, мы смогли принять участие в этом, Господь. Nous te remercions parce que nous pouvons nous contacter à Мы cela. приняли жизнь, мы приняли победу, мы приняли исцеление. Nous avons reçu la vie, nous avons reçu la victoire, nous avons reçu la guérison. Мы приняли мир, сверхъестественный мир Твой. Nous avons reçu la paix supérieure de toi. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. И, пожалуйста, это время для пожертвования, приношения. Мы можем C'est le temps des aumônes, des offrandes. прославлять, мы можем. Work together for my Если вы приготовили свою десятину, пожертвования, пожалуйста, это время для этого. Si nous avons préparé nos aumônes, nos offrandes, c'est le temps pour cela. Your love never changes. There may be pain in the night, but joy comes in the morning. Amen. And when the oceans rage, I don't have to be afraid, Because I know that you love me. your love never changes. You sang through the
Your love never change. Your love never change. Your love never change. Спасибо тебе, Господь, за это время, за эти финансы. Merci pour ces finances. Спасибо за верность. Merci pour la fidélité Народа в десятинах. de ton peuple dans les dîmes. И спасибо за жертвенные сердца народа Твоего. Et merci pour le cœur sacrificateur pour ton peuple. Господи, Ты Бог, который открываешь небо для нас. Tu es le Seigneur qui ouvre le ciel pour nous. Ты Бог, который прокладываешь путь, где там нету пути. Tu es le Seigneur qui met le chemin là où il n'y a pas de chemin. Ты Бог, который даешь дождь среди пустыни, где была засуха. Et tu es le Seigneur qui donne la pluie au milieu de la sécheresse. Господь, я молюсь, Seigneur, je prie. чтобы финансы высвобождались для Твоего народа. Et que les finances soient libérées pour ton peuple. Я провозглашаю высвобождение финансов для народа Твоего во имя Иисуса Je Христа. déclare et je proclame la libération des finances pour ton peuple au nom de Jésus-Christ. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Amen. Папа дома. Дорогая церковь, Chère Église, Проблем не будет Бог любит никогда. нас. Dieu nous aime. И прочим Он есть чистым любовь. Il est amour. И Он с нами здесь. Il est avec nous. Пусть Божья любовь сопровождает нас всех. Que les amours, l'amour de Dieu nous accompagne. Храните эту любовь. От сердца к Храните сердцу эту любовь. Protégez cet amour. Ходите в этой любви. Marchez dans cet amour. Проявляйте эту любовь. Manifestez cet amour. Распространяйте эту любовь. Transmettez cet amour. Вы к этому призваны. Vous êtes appelés à cela. Мы к этому призваны. Nous sommes appelés à cela. Пусть радость наполняет наши сердца. Et que la joie remplisse nos cœurs. Пусть мир покрывает нас. Et que la paix nous enveloppe. Пусть ангелы Божьи сопровождают на всяком пути. Et que les anges de Dieu nous accompagnent dans nos chemins. Бог верен. Dieu est fidèle. Папа дома. Papa doма. Папа дома. Papa doma. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим тебя. Nous te remercions. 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 Папа, ты дома. Спасибо. Papa, tu es à la maison, merci. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Аминь. Amen. Дорогая церковь, пусть Chère Бог Église, благословит каждого из нас. Que le Seigneur bénisse Мы chacun d'entre vous. встречаемся в воскресенье, мы эту тему будем продолжать. On se retrouve le prochain О dimanche et Божьей nous allons любви, continuer ce thème. о том, как Он любит нас. Comment il nous aime. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.